многого э, того чего не было на предыдущих, и это все организаторы я думаю отметят а я прежде всего хочу пожелать вам здоровья и чтобы вы э, участвовали не это был не последний турнир чемпионат мира по сумски в вашей жизни долгого спортивного долголетия ребята мы ну, человеку который открывал первый чемпионат я предоставляю право под ваши бурные я надеюсь аплодисменты наградить Самого опытного человека нашего сегодняшнего турнира. Человека, который все с вами выходил на площадку. Может быть, он не забил свой гол, но тем не менее, по-моему, он совершил просто небольшой футбольный подвиг. Это, Это Зиновьев Константин Николаевич! Александр Николаевич Зиновьев, самый опытный игрок нашего мира. Скулнов сделал на этом уровне в 7,9 лет. Большие аплодисменты самому опытному игроку нашего мира. Дорогие друзья, я прошу пока у Константина Николаевича забрать его призы на временное хранение и выдать приз. Вы знаете, я предлагал эту номинацию назвать за мужество или за отвагу. Но мне сказали, что это будет номинация самая колоритная или самая красивая команда. Это команда Украинской академии банковского гена, которая вместе с вами... Отличательный поездок, чтобы дойти до финала. Константин Николаевич Зиновьев награждает самую поврежденную команду на нашего... чемпионате. О, здравствуйте, здравствуйте. Итак, о -о, команда Украинской Академии Банковского отдела. Девчонки, я прошу вас присоединиться к нам, потому что было бы преступлением э, не воспользоваться этим случаем и не попросить девчонок присоединиться присо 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 к церемонии награждения, потому что если лучшего, скажем, игрока целовать буду я, это будет некрасиво, а если девчонки, то это будет замечательно. Итак, лучшие, перед тем, как перейти к награждению командному, я Хочу, чтобы мы наградили по регламенту лучших игроков нашего турнира. Лучший вратарь турнира, Артем Ниченко. назвал игрока команды Бельгия Сумпиу. Два. Роман Дова. нападающим на назван простой испанский парень, игрок команды Испания Сунду Евгений Петраков. Но говорить, Испании, а простой испанский матч. И поприветствуем нашего Кулю и Лопеса, или Педро, как тут подсказано. И, друзья, человек, который в заключительном матче этого турнира вырвал, вырвал приз приз лучшего бомбардира, обойдя на один забитый гол потенциального претендента. Лучший бомбардир турнира Виталий Лисниченко, регион Буксервис. Турнира. Человек из Греции. Артем Безродный. Артем Безродный. Артем Безродный. Лучший игрок турнира. Мы переходим, дорогие друзья, переходим к наблюдениям команды э, организаторы да, занятое четвертое место. За занятое четвертое место награждается мужественная команда «Динамо-2 Греция». «Динамо-2 Греция» награждается памятными призами, а также от нашего партнера, от «Вива Банк». «Вива», который является официальным спонсором чемпионата мира в Бразилии. Раз, раз. Раз, два, три, четыре, пять. Итак, дорогие друзья. Дорогие друзья. Теперь уже в микрофон не могу называть напиток, который начинается на пи, а заканчивается на во. Так как находится на территории все-таки детской и школы. Но тем не менее. Приз от официального спонсора чемпионата мира в Бразилии. Соответствующий кубок и соответствующие бронзовые медали. Команда Босния и Герцеговина регион консервис. Да, да. Дорогие друзья, дорогие друзья, за занятое второе место памятными призами медалями и кубком награждается команда Бельгии Сумдю 2. Я, перед тем, как перейти к самому интересному, оргкомитет хотел бы поблагодарить арбитров, которые обслуживали и сегодняшний матч, и матчи этого чемпионата, поблагодарить первых, по совместительству первых чемпионов мира по Сумски. Александр Гумнов где-то здесь Игорь Кравченко должен был убежал. Ну, трусливо сбежал, но тем не менее мы его помним. Его. призами. Поблагодарить также хотим, чтобы вы поблагодарили инспекторов, которые работали также на этих матчах и помогали арбитрам в обслуживании этих игр. Дорогие друзья, мы на этом замечательном месте. Всем спасибо. И хочется сказать, что до новых увлекательных встреч на этом поле, на других полях. Всем спасибо. А, не всем спасибо, не все свободны. Читаю не мой вопрос в глазах команды Сумду 1 а собственно, чего мы здесь собрались. Итак, дорогие друзья, я хочу, чтобы все мы поприветствовали команду Чемпиона мира по Команда Испания Стурбиоги. С учетом того, что команда чемпион мира по никогда не становился настоящим чемпионом мира. Я думаю, что эти ребята поставили крест на сборной Испании. Но тем не менее приветствую команда Чемпион мира по -сумски. Я, я хочу от имени его комитета, от себя лично поздравить вас с окончанием этого замечательного праздника. Хоть, конечно, когда праздник заканчивается, это немного грустно. Но, тем не менее, всем хочу пожелать хорошего футбола, хорошего просмотра на экранах и вам, людям, которые продолжают играть в футбол хорошие игры на разных площадках. Я думаю, что все, люди, все команды, которые приняли участие в этом чемпионате, уже победители. Потому что они бросили вызов сопернику, выше на поле и старались, по крайней мере, показывать хорошую игру. Всем спасибо, всем с праздником, всем всего самого-самого наилучшего.